Дорогой Иван Иванович, дорогая Светлана Евгеньевна, сегодня предыдущие ораторы довольно подробно рассказали о вашем жизненном пути, поэтому я, переходя на более практические вопросы, хотел бы фрагментарно заявить в следующий момент. Во-первых, всякое действие и действительность зиждется на истоках. Вопрос город, созданный в президенте в 1997 году, был организован не на пустом месте. Потому что с 1971 года работа архитектором, строителем Путинского совета, Иван Иванович приложил много усилий, чтобы спроектировать будущий город Покровск. Были определены водозащитные сооружения, линии улиц и скверов и так далее и тому прочее. В этом плане я хотел бы сказать о том, что Иван Иванович, конечно, видимо, был знаком неплохо со строительством города Санкт-Петербурга с времен Петра I и был знаком с работами, с дочерями тогдашнего времени Доминики Кандини, Бартоломея Растрелли, Огюста Монсеррата, Леблона, Кваренги, Камерона, штата Шнайдера и многих других. Никто, наверное, может быть, многие не знают, но дело в том, что вот на стороне Туймана, где классический манеж впервые был спроектирован студентом выпускного курса Ивана Ивановича Горохова. И потом после этого были некоторые поправки, и этот студентский манеж сегодня существует успешно. Во-вторых, Иван Иванович выдающийся спортсмен Якутии 20 века. Этот успех был заложен, еще когда был пионером после лагеря Артек. Я тоже в 1955 году был в Артеке 40 дней. И чтобы в этот прекрасный вечер Иван Иванович вспомнил свою пионерскую годы, я хотел бы сказать несколько строк из артековских песен. Если местечко к нему, отовсюду к нему, пионер стремятся гурьбой, слева горы и лес, сверху полный лес, а внизу немощный прибой. Поднятие флага, туманная дага, тебя нас любимый Артек, и крымские зори, и Черное море, влад не забыли вовек. Или же мы, когда маршировали, отрядами ходили по ходу и задали песню. Работай, учись и живи для народа, советских комитетов. И большая патриотическая работа была проведена. И все национальности, начиная от калмыков, якутов, башкиров, русских и иностранных, все жили очень дружно в Артеке. Иван Иванович замечательный спортсмен нашей Якутии. Тот, кто видел его бег на 100 метров, отмечает, что он молниеносно отрывается от стартовой колодки, как чемпион, четырехкратный чемпион Олимпийских игр в Берлине 1936 года, великий американский патруль Джесси Оуэнс. И стремительно набирает скорость, как чемпион Токийской Олимпиады 1964 года Боб Хейгес. И стремительно еще, как чемпион двух Олимпиад, это мира Усейн Болт. Многие видели, как он прыгал, и инстинктивно на другой дорожке он прыгнул, как было сказано, на 7 метров 40 метров. И этот прыжок нам напоминает победителя Мексиканской Олимпиады, чемпиона Боба Бивана. А когда он прыгал в Крым, я был тогда свидетелем в селе Майя, были игры Манчара. Он прыгнул почти около 45 метров. И рисунок этого бега
поднимал 184 килограмма, у себя ГТН 50 лет, и Ногина в своей супруге тоже очень большой поднимал присутствие многих. Говорит о том, что их можно сравнить только с величайшим атлетом России, силачом экстримом Михаилом Кокляевым. В общем-то, третье. Иван Иванович любитель природы. Он уроженец Верховенского улуса. А Верховенский улус по территории больше, чем Грузия, Армения, Швейцария, Южная Осетия вместе взятые. Или Верховенский улус больше по территории, чем Республика Татарстан, Республика Дагестан, Республика Чечня. А в этой республике и государствах сколько государственных структур, сколько руководителей. А вот Иван Иванович умудрился в свое время 6 лет. Один руководитель был владыкой всего этого владения. Я написал о том, что он любитель природы, и замечательные фотографии альбомов были. И можно сказать, что вот это непросветленные картины безлунно-звездного неба, это полярная ночь, полярное свечение, как бахрома с летающими своими рядами космических лучей вниз к Земле. Это журчание лучей воздуха. Это великолепный вид. Это пленительная красота Верховенских гор. Это мелодичный крик соловья. Это писк жертвенного птенца. Это рев могучего медведя. Это является чудной симфонией красоты северной природы, что фиксировал Иван Иванович в своих работах. Четвертое. Конечно же, можно много говорить, но основной успех Ивана Ивановича, основной залог его вообще будущего успеха лежит в семье. Замечательной супруге Светлане Еремеевне. Я тоже хочу сказать о том, что Светлана Еремеевна, во-первых, она всю жизнь работала и работает на Иване Ивановиче, как слуга. Во-вторых, Светлана Еремеевна советует ему во всех его делах, общественных, государственных, хозяйственных и так далее и прочее. Как советует? Третье. Она прекрасна, как богиня красоты. В-четвертых, она терпелива, вносливая, как земля матушка. В-пятых, она кормит его, Ивана Ивановича, как мать своего ребенка. И, надо сказать, Светлана Еремеевна услаждает, быстроновая, трезвого, как черная пантера, прыгучего, как автомобиль кенгуру, мощного и очень сильного, как медведь человека, Ивана Ивановича. Поэтому я в этот замечательный день очень горжусь, что у них уже золотая свадьба была, и скоро будет изумрудная свадьба. Это пример всей нашей сегодняшней жизни. И, конечно же, вот мы и по республике, и по России знаем статистику. На 100 заключающих раков приходится почти 60 алгоритмических раков. Конечно, поэтому говорю, это крепкая семья, надежная семья, он является примером для своих детей и для многих других. Наверное, наши дети говорят словами песни. Родительский дом, начало-начало, ты в жизни моей владыка причал. Родительский дом, пускай море, горит твои окна белый свет. Позвольте пожелать старости Ивана Ивановича таким
песен, как молодости. Ведь молодость, как жарлик, имеет свои утренние песни, так пусть старость имеет свои вечерние песни, как соловей. Я предотвратил и